Так, какой нам инструмент понадобится для замены помпы? Головка на 15, большая трещотка, головка на 10, можно удлиненную, можно короткую, удлинитель соответственно. Головка на 15 это чтобы отжать натяжной ролик. Я уже поставил. Это так, чтобы знать. Ну, в принципе, еще вот весь инструмент. Собственно, как замена производится, все очень просто. Здесь помпа крепится на 4 шпильках. Шпильки прикручиваются 4 гайки. Сначала откручиваем крышку бачка охлаждающей жидкости, потом подготавливаем вот такой вот шланг, если ты делаешь это дома. Вот диаметр, по-моему, 18 что ли, или 20, ну, примерно так. Это вот чтобы надеть на кран, который уходит с радиатора. Там есть барашек, который откручиваешь его, полностью с него сливается. А с другой стороны кран стоит такой. Это у него стекает, но немного. Потом вот такую канистру 5-литровую обязательно вот с этой стороны прорезать и так вот сделать козырек такой. Потому что когда ты открутишь, напор будет идти вот сюда. Ты вот это подставляешь, и как раз вот здесь 4, где-то 800 вот сливается с системой. То бишь антифриз у тебя остается на месте, ты его не теряешь. Так. Ну, дальше сейчас будем устанавливать новую помпу и ставить новый ремень. Ремень не новый, ремень старый, но вот лет за 7, лет за 6, наверное, вот так вот потрескался. Новый брал, фирма не знаю какая, но брал я укороченный вариант без компрессора кондиционера. Они есть на сайте, вот Адоки, можно его найти. Так, ладно, идем дальше. Насос водяной фирма Инна. В 2018 году он стоил 1800 с чем-то рублей. Ну, я скриншот я прикреплю к видео. В общем, вот с 2018 по 2022 год, сколько получается, 4 года он отходил. Пошел люфт, начал болтаться. Сейчас я так не покажу. В общем, гул пошел и люфт. Ну, гул незначительный. Слышно, когда ремень снимаешь и руками крутишь, вот тогда слышно. Вот сейчас я не знаю, сколько он стоит. Ну, посмотрю потом скриншоты, разницу прикреплю. В общем, 4 года отходил, а взял другой фирмы. Так, фирма, где она указывается? Lynx. Да, Lynx. Ну, сказали, что Япония. Вот сейчас закупочная цена на него 3600, ну это оптовая, соответственно. Ну а так можно найти за 4200. Ну, короче, от 4200, наверное, и пошли цены выше. Посмотрим, насколько хватит. Вот это гул пошел со старой помпы. Вот так вот гудит. Но когда машина заведена, этого не слышно. И вот такой люфт. Вот так вот щелкает. Если слышно, конечно. Короче, 4 года отходило нормально. У фирмы Инна, я думал, больше будет. Ну что, все нормально.
Замена произошла успешно. Вот, если сделаете вот так вот, такую канистрочку, такой шланжик, то антифриза потеря антифриза будет минимальная. Максимум, что вы дольете, это 1 литр, не больше. Как-то так. Всем удачи.